На оперативній нараді, що відбулася 4 серпня, патом ГЗК було підбито підсумок виробничого липня та спланована роботу на поточний місяць. Заступник голови управління з виробництва Валерій Заяц повідомив наступне. наступний Маранецького гока в іюлі місяці. Ну і традиційно по місяцю я вам буду називати цифри отработки іюля і цифри отработки нашого колективу з початку року. Таким образом, по итогам работы за июль выполнены все плановые показатели по комбинату, кроме добычи и вскрыши по Грушевскому карьеру и сбора лома по цехам. Основные причины. Это аварийные простои ИШ-116, ИШ-138. 116-я это аварийная замена генератора подъема, замена синхронного двигателя, сварочной работы на зуб винце Также замена канатов. По 138 машине это аварийный ремонт муфты привода и промвала редуктора подъема. Не выполнена автотранспортная вскрыша. В основном неблагоприятные климатические условия, низкая явочная численность машинистов ВКГ, а также не в полном объеме загруженность транспортом. Издан приказ номер 899 от 27.07.2015 года о подготовке цехов комбината к осенне-зимнему периоду. Согласно приказу цеха представили свои мероприятия, в дальнейшем должны предоставить отчеты по их выполнению. Комиссия комбината сейчас прорабатывает пожелания цехов и созда создаются общие мероприятия по комбинату на осенне-зимний период. Приказом номер 902 от 28.07 утверждены плановые показатели на август месяц, согласно которых планируется увеличение объема бессортного концентрата на 800 тонн по месяцу. Это только плановые. Должны работать лучше. Итого показатели июля месяца и показатели за 7 месяцев работы ГОКа. Завалка. При плане 133,4 тысяч тонн, факт 133,6 плюс 200 тонн. С начала года имеем плюс 57 тысяч 500 тонн по завалке. Производство концентрата при плане 58 тысяч, отработали 58 100, 100 тонн плюса. С начала года имеем 31 тысячу 300 тонн плюса по производству концентрата. Добыча руды июль 117,2 план, 117,4 выполнение, плюс 300 тонн. С начала года имеем 31 200 тонн выполнения плюса по добыче руды. Проходка горных выработок. Традиционно отработали в плюсе при плане 430 метров. Фактически прошли 467,5 плюс 30 метров по, плюс 37,5 метров по месяцу и с начала года имеем 323,5 метра плюса. Скрешные работы при плане 590 тысяч метров кубических, фактическое выполнение 527,6 минус 62,4 тысячи метров кубических. Тем не менее, с начала года мы еще и пока имеем 43 300 тысяч метров кубических плюса. Переэкскавация при плане 630 тысяч метров кубических, факт выполнения июля 716,3 тысячи плюс 86,3 тысяч метров кубических. С начала года имеем отставание по переэкскавации минус 195,4 тысяч метров кубических. Это в основном связано с неработой механизма выше 2 а также с отсутствием персонала на запуск техники в Басанском карьере 412 машины и слабое обслуживание 30 -ки. Валерій Григорич детально зупинився на роботі основних цехів, які у минулому місяці всі, крім Гручецького кар'єру, виконали свої виробничі зобов'язання. Також було наголошено на тих моментах виробництва, які потребують предметної уваги. 31.07 на шахті 9.10 окончила дороботку запасів, Бригада окончила 33-й юго-восточний виємочний штрек. На даний момент бригада переведена на перший виямичний. Мы помним, на, на 33-м бригада работала довольно успешно. Показатели были месячные 11-12 тысяч по добыче. Сейчас перейдя на маломощный пласт, надо заниматься бригадой, надо оказывать всяческую помощь. Это одна из лучших бригад комбината, бригада угли. Тем не менее, начало месяца не складывается в работе никак. Этот вопрос надо решать на уровне шахтного руководства и для раскрутки данной бригады шахта должна оказать все условия и всяческую поддержку данной бригаде в противном случае есть угроза выполнения плана по шахте августа месяца Грушевский карьер карьером не выполнены плановые показатели по добыче руды и вскрыше а именно добыча руды и бестранспортная вскрыша я выше называл аварийные простои по автотранспортной с крыши. Также я останавливался на причинах. Это транспорт, ремонт и ЭКГ, отсутствие персонала, ну и частично неблагоприятные климатические условия. В целом, нужно отметить неудовлетворительную работу карьера по месяцу. Таким образом, показатели добыча руды при плане 31 тысяча сниженном дали целых 23, минус 8 тысяч. Таким образом, с начала года мы по карьеру уже имеем отставание минус 20,6. Напоминаю о том, что эта цифра нажилась, так скажем, буквально последними двумя месяцами. Это мая-июнь, июль, тремя, извиняюсь. Автотранспортная скрыша при плане 120 тысяч метров кубических. Фактическое выполнение 109,2. Минус 10,8. Таким образом, с начала года автотранспортная с крыши отставания минус 129,4 тысячи метров кубических. Бестранспортная с крыши при плане 210, фактическое выполнение 143,6, минус 66,4 тысячи метров кубических. Это связано с неработой рудных машин в первую очередь. И таким образом уже с начала года мы имеем отставание по бестранспортной скрыше минус 62,6 тысяч метров кубических. Удовлетворительно отработала конвейерная скрыша. При плане 260 отработала 275 тысяч метров кубических. При этом мы для себя отлаживали цифру 290. Ввиду последних поломок конца месяца данную цифру мы достичь не смогли. Тем не менее, напоминаю, что отрадно отметить о том, что по конвейерной скрыше с начала года мы уже имеем 235 тридцять тисяч метрів кубічних плюса. Це много не мало. Ми вже один місяць, скажем так, перещигаляли планових цифр. Головний механік підприємства Роман Зленка акцентував увагу присутніх на питаннях ремонтів обладнання Грушевської збагачувальної фабрики, вагонного парку шахт комбінату та провів аналіз аварійних простоїв. По шахте 3.5 увеличение простое составило 7 часов, по шахте 8 полтора часа, по 9.10 9.5, 14.15 22.5. Всего по шахтам комбината рост составил 45 часа, что на 44% выше по сравнению с июнем месяцем. Сказать, что есть определенные какие-то болезненные точки, ну вроде как сказать нельзя. Простой разбросанный по видам оборудования, по узлам, каких-то критических точек нет. Кроме того, по шахте 14-15 сумела помочь э, штрековым и забойным конвейерам даже уменьшить на 20% свои простые. Но, тем не менее, вопрос остается открытым. Поэтому будем разрабатывать например, такие мероприятия, для того, чтобы не потерять живость момента. Будем разрабатывать мероприятия по стабилизации работы оборудования по шахте. Считаю, этот вопрос однозначно необходимо держать на контроле, поскольку просто ситуация может уходить из-под контроля. Погружеская обогатительная фабрика. Простое составе по всем видам оборудования 45 и 5 по июню, 59 по июлю месяцу. То есть рост составил 14,5. Но тут львиной долей это конвейера, барабаны, критический износ барабанов, Проводим текущий ремонт, но, к сожалению, не успеваем. Барабаны пока по инвестиционным программам не поставлены. Надеемся на их поставку, тогда ситуация немножко улучшится. И грохот номер 16, по которому, в принципе, 90% произошел износ подсидников как верхнего, так и нижнего яруса. В настоящее время восстановлен 17-й грохот, запущен работу. И 16-й грохот, согласно графика на август месяц, выведен в ремонт, замена металлоконструкции подсидника, первого второго яруса из замены стремянок крепления. По карьеру. По карьеру, грубо говоря, рост аварийных простоев составил 400%. Цифра, ну мягко говоря, угрожающая. По 67 машине. 23 часа рост. 395 машина. 60 часов рост. Это поворотный редуктор. Ремонт. 116 под конец месяца. История по восстановлению зубвинца, которая заняла 146 часов до запуска машины в работу. 138 машина. 78 рост по сравнению с июнем. Это ремонт лебедки подъема. И по ЭКГ. ЭКГ номер 4 ремонт гусеничного полотна, рост на 70 часов по сравнению с июнем месяцем. И КГ-52, замена редуктора хода, 46 часов. Ну, по комплексу, скажем так, рост тут объясним, поскольку производилось техническое обслуживание удлинения конвейера ЛК-1, поэтому в простоях это показано, но тем не менее. Это говорит о том, что машины в настоящее время изношены до критической точки и требуют серьезных восстановительных ремонтов. Головний енергетик комбінату Сергій Гречуха повідомив своє бачення щодо зниження аварійних простоїв. По виконанню капітального ремонту екскаватора КГ-8 с роботи ведуться. На настоящий момент виповнено 35% по виконанню роботи. Жидаємо в початку сентября поставку НКО с последующим монтажом на экскаваторе. По аварийным простоям за прошлую неделю как-то процесс стабилизировался, кроме, кроме шахты 14-15, где у нас произошла аварийная остановка шахты вследствие выхода из строя высоковольтного кабеля. По этому поводу сделан приказ по комбинату, ответственные лица будуть наказані. Підготовка цехів до осінньо зимового періоду набуває сьогодні першочергового значення. В цьому контексті покрівельним роботам, які виконуються цехами підприємства, відводиться особлива роль. Про це дивіться прямо зараз. Закінчили іюль місяць по кровлям, маємо наступні показателі по замірам машин дорог. Я вам скажу следующее, что картина у нас поменялась не очень в лучшую сторону. Вроде бы и материалы бы вам дали, і битум привезли, И э, есть некоторые моменты по кровельному материалу по четверке, то есть по верхнему слою. Сегодня, кстати, на приемке мы были, как объявление, получили э, кровельный материал новый. У нас этот поставщик был три года назад. Промизолы. Промизол четверка, промизол тройка. Четверки, 452 рулона. Так что там 14-15 жаловалось, что у них не хватает верхнего слоя, получают. Но это как объявление по подведению итога. РСЦ своим планом на июль справилась. Но я проанализировала еще кроме того, что план, так сказать, у нас май, июнь и июль три теплых месяца, на которых мы работали. Впереди, наверное, осталось у нас август и сентябрь без дождей, что мы на них рассчитываем. Насколько это выполняется еще годовой план у каждого цеха? РСЦ выполнял план пока на 36 годовой. За три месяца на стол. Потому что надо подтянуться, увеличить объем работ на август и на сентябрь, чтобы выполнить годовой план теплый месяц. Значит, у нас по этому году мы должны выполнить 16 802 квадратных метра крови. Это меньше, чем в прошлом году, но нагрузка большая. При этом все подразделения немножко неправильно были разбиты по площадям. Ну, например, ремонтно-строительный цех. Ремонтно-строительный цех за три месяца, май, июнь, июль, должен был выполнить 1800 метров кровли. При общем объеме 5000. То есть, заложили в план ремонтно-строительному цеху 36 процентов от общего объема. У вас с августа месяца 3200 квадратных метров кровли. Вот тут висит. Чтоб все блестело мне. Шахта 3.5. По шахте 3.5 самый большой объем кровли на одно подразделение. 1849 квадратных метров. При этом шахта работает более-менее удовлетворительно. На сегодняшний день они выполнили от общего объема 56% крови. Осталось 815 квадратов. Два месяца реальный. Там третий чуть-чуть. Поэтому не снижая темпов. Шахта 14.15. План слабый. 759 квадратных метров. Это план для детей. Распределение выполнено неправильно, неравномерно. При этом из первого, из общего количества выполнено на 62% кровельные дела. То есть 469 квадратов закрыто, это составляет 62%. Можно было бы больше сделать. Хотя больше половины выполнено. Замечаний к шахте по вопросу кровли нет. Шахта 9.10. Шахта 9.10 имеет 300, 1332 квадрата кровель. Шахта выполнила план на 45% от заложенного. Рушевской карьер. Вопросов у меня нету. Объем кровель 1280. 880 квадратов закрыто